Всем привет, дорогие зрители! В этом видео делаю очень вкусную выпечку. Это плетенка из дрожжевого теста с разными начинками. У меня будет начинка сгущенка с арахисом и мак. Для приготовления мне понадобится яйцо, мягкое сливочное масло, сахар, теплое молоко, мука, соль, ванилин и свежие дрожжи. Теплое молоко переливаю в держу миксера, добавляю туда соль, сахар, крошу свежие дрожжи и немножко перемешиваю их до растворения. Затем добавляю яйцо, ванилин пересыпаю к муке и теперь всю муку просеиваю через сито. Теперь включаю миксер и жду, когда продукты объединятся. Все продукты соединились в общую массу, и на этом этапе я добавляю мягкое сливочное масло. Теперь снова включаю миксер, и тесто будет вымешиваться у меня около 10 минут. Тесто уже замешалось, оно очень мягкое, приятное на ощупь и не липнет к рукам. Немного округляю тесто и убираю его обратно в дежу. Отправлю в теплую духовку на расстойку. Перед тем, как поставить тесто в духовку, я всегда накрываю его пищевой пленкой и делаю небольшие отверстия, чтобы не собиралась влага. Пока тесто растаивается, сделаю маковую начинку. Для нее мне нужно молоко, сахар и мак. Мак пробиваю на кофемолке, затем в молоко добавляю сахар, туда же отправляю мак, все это хорошо перемешиваю и отправлю на плиту для заваривания. Маковую начинку я увариваю на среднем огне. Мне нужно просто, чтобы выпарилась лишняя жидкость и начинка стала густой. Как только вы это заметили, сразу снимайте с огня. Тесто уже поднялось. Такое вот оно пышное, прямо подпирает под самый верх. Если даже пленка немного прилипла, она сама под натяжением хорошо отходит от теста. Слегка подпыляю стол мукой и выкладываю тесто. Делю его на две равные части и одну из них пока убираю в сторону. Первую часть теста раскатываю тонким слоем. Не так, чтобы уже прям совсем прозрачная, но до 5 мм точно. Затем выкладываю маковую начинку и равномерно распределяю по всему пласту теста. Начинка получается довольно густая, поэтому сильно не надавливайте лопаткой, чтобы не прорвать тесто. Делайте это очень аккуратно, не сильно надавливая. Начинку я распределила и теперь начинаю сворачивать это тесто в плотный рулетик. У получившегося рулета хорошо защипываю края и еще как бы немножко подкатываю, чтобы этот шов сравнялся и не выпирал. Дальше ножом разрезаю этот рулет пополам. Сверху я не дорезала до конца. Сначала немножко продавила ножом тесто, затем еще немного подрезаю нижний слой, который не сразу разрезался. Теперь этот разрезанный рулет мне нужно свернуть в красивую плетенку. Сверху тесто я подворачиваю, как бы выворачиваю его наружу, чтобы были видны хорошо слои. И затем скручиваю вот такой красивый жгут.
Осторожно перекладываю его на противень и стараюсь как бы немножко сдавить его к центру, чтобы он не растягивался, а наоборот был более такой компактный. Первую плетенку отставляю пока в сторону и займусь вторым куском теста. Делаю все точно так же, как и с первой плетенкой. Единственное, что здесь будет начинка вареная сгущенка и арахис. Тесто также раскатала в тонкий пласт, затем наношу сгущенку. Здесь я использовала целую банку и высыпаю сверху дробленый арахис. Вообще такие плетенки именно с начинкой вареная сгущенка желательно делать в форме, потому что сгущенка все-таки потом выплывает, но я уже не хотела отдельно заморачиваться и сделала на противне. Отправляю эту красоту на расстойку, и когда плетенки поднимутся, уже отправляю их в разогретую до 175 градусов духовку на средний уровень, режим вверх-вниз. Также в следующий раз я делила тесто на 3 рулета и делала их полностью со сгущенкой. 2 делала рулета на противне и 1 рулет в форме. Мне больше понравилось, когда тесто было разделено на 3 части, потому что 2 рулета получаются очень большими, вот прямо на весь противень. А все-таки, когда тесто разделено на 3 части, то это получается более аккуратные рулетики, более красиво выглядят. Вот так вот выглядит рулет, который выпекался в форме. Он уже просто вот такой аккуратный, никуда, нигде ничего не девается. И вот еще 2 красивых рулетика, которые были на противне. Тоже, кстати, очень красиво получились. Возможно, это потому, что в этом случае я использовала банку сгущенки на 3 рулета. А в первом случае банка уходила на половину теста, то есть там было прямо очень-очень много сгущенки. Ну и, конечно же, это и очень вкусно, когда много сгущенки. Аромат на кухне стоял такой, что просто вот никто не выдержал, и как только я достала эти плетенки, прямо вот горячими, так щипали, вот эти отламывались красивые слоя, там это вкусная сгущенка с арахисом, в общем, ну, это очень-очень вкусно. Маковая плетенка тоже оказалась очень вкусной, но почему-то все набросились на сгущенку, а маковая плетенка уже ушла на второй день. Эта плетенка также очень мягкая, вкусная, и я бы, наверное, даже добавила еще немножко больше маковой начинки, но это уже на ваш вкус и желание. Мне и моим домашним очень понравились эти плетенки, и думаю, еще не раз я буду их делать. Также хочу еще попробовать с корицей обязательно, но можно еще какао с сахаром. Рецепт, все граммовки и режим выпечки я, как всегда, оставляю в описании к видео. Обязательно читайте. Если вам что-то непонятно, не стесняйтесь, задавайте вопросы в комментариях. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. Всем пока!